Лікар Комаровський вже розпочав свій прийом і готовий відповісти на запитання молодих батьків. Нетриція експерт з дитячого харчування представляє СПАТА. Здравствуйте! Сегодня поговорим о сладостях, точнее о сахарах. Вопрос звучит так. Помогите разобраться в сладком. Вот знаем, что есть сахар, глюкоза, фруктоза. Чем они принципиально отличаются друг от друга? Что лучше для ребенка? Вот это интересно. Ну, действительно, есть сахар, то есть сахароза, есть глюкоза, есть фруктоза, и оказывается, сахар, попадая в организм, расщепляется. 50% сахара превращается в глюкозу, а 50% в фруктозу. По большому счету принципиальной разницы для ребенка нет. Если ребенок здоров, то любой из указанных продуктов ставит, всего лишь преследует одну единственную цель – сделать пищу вкуснее. Мама, ты слышишь? Возможно, я ошиблась. Тем не менее, есть ряд ситуаций, когда имеет смысл делать определенный выбор. Понятно, например, что при такой болезни, как сахарный диабет, категорически нельзя ни глюкозу, ни сахарозу, ибо для их усвоения нужен инсулин. Точно. Есть, тем не менее, одна ситуация, когда выбор определенного варианта сахара имеет значение. У детей имеется достаточно распространенная проблема, связанная с дефицитом в организме глюкозы и с тем, что в крови появляются так называемые кетоновые тела, типичным представителем которых является ацетон. Так вот при ацетоне, при так называемом ацетонимическом состоянии, если уж давать сладкое, а его давать надо обязательно, то лучше давать именно глюкозу. Она быстрее всего вступает в обмен веществ и именно с помощью глюкозы э, проще всего прекратить в организме выработку ацетона. Этого я не знала. Поэтому, если речь идет о ребенке, у которого эпизодически отмечаются так называемые ацетономические состояния, то именно для такого ребенка иметь в доме запасы глюкозы однозначно необходимо. Тем не менее, еще раз подчеркивай: если ребенок здоров, то не надо морочить себе голову. Ваш папа заработал на обычный сахар, сахарозу. Ну и слава богу, используйте ее по мере необходимости. Всего вам доброго. До свидания, доктор.